привет! Вы на канале Мистер Илюша. Вот наш Мистер Илюша. И сегодня мы будем снимать обзор игры, которая называется... Вот она. Стоп. Так, вот у нас есть такая платформа. Вот тут у нас есть такая платформа. Чтобы сюда забивать гвозди, такая пружинистая. Так, что у нас еще есть? У нас есть фигуры. Вот. Мы их уже повыламывали. Вот у нас уже есть целая коробочка с фигурками и с гвоздиками. Сегодня мы сделаем быстренькую такую легенькую какую-то картиночку. Тут очень много. Вот. Первая, вторая, много, короче, очень много. Сегодня мы сделаем очень легкую. Это, наверное, сейчас мы выберем какую, Илюша? Давай вот эту зеленую, да? Вот эту, да? Нет, давай вот эту сделаем. Мне она нравится. Ну, обычный такой замочек. И сейчас мы его сделаем. Так, я вам пока на камеру не буду показывать все. Потому что как-то... все время показывать как-то не очень. Так, первое мы делаем крышу. Быстренько будет Илюша мне пока подавать фигурки. Это видео у нас будет не больше 15 минут. Даже меньше, конечно, будет. Ну, увидим, как получится. Вот такая классная игрушка. Она мне очень нравится. Тут надо забивать молоточком вот эти гвоздики. Это очень классно. Для детей от 3 лет им очень это понравится. Те, которым уже от 5 до дальше, то это уже будет неинтересно. Лучше покупать ее в 3-4 года, когда ребенку столько лет. Так, я уже почти даже заканчиваю. Я уже на серединке. Вот так. Так, я не буду забывать гвоздиками, это очень долго. Так, я быстренько рукой заткну уже это все, чтобы вам показать, как это все красиво выглядит. Конечно, это надо с папой, с мамой, вам это очень понравится. Так, вот еще фигурки. Вот. Вот мы уже подходим к концу нашей серии. Не серии, конечно, еще. А вот уже к концу нашего обзора этой игрушечки. Я не знаю, почему я сказала, видео будет идти 15 минут. Но будет идти, не больше 15 минут. Это и так нет. Не буду слишком длинные видео снимать. Вот так. У нас тут такие листочки. Вот, давай, Илюша, мне листочек. Так, вот листочек. Еще немножечко уже. Ой! Чихнула, Илюша. Будь здоров. Так. Так. Поищи мне, Илюша, вот такую фиолетовую. Хорошо? Фиолетовых не могу. Здесь красненькая. Фиолетовых нету? Одна. А ну поищи. Потерял в ней. Ты потерял? Ах, ты поганый мальчик. Вот такая. Ну хорошо, хоть будет такая. Так, а вроде фиолетовая. Так. Еще немножечко. Да. Что ты мне даешь? Ах, молодец. Я уже не понял, что он мне дает. Он мне дает все детальки. Так, мы уже заканчиваем. Еще 2 детальки. Вот это. Первая. И вот вторая. Все, вот мы закончили нашу работу. Вот вы прекрасно видите. Вот. Вот, очень красивая работа получается. Можно и сзади что-то еще сделать. Но это по вашему желанию. Видео у нас подходит к концу, наверное, уже. Мы еще можем показать вам, что мы можем вам показать. Еще одной игры у нас нету. Но мы можем показать вам игру, которая называется Планшет. Хватит пить воду, Илюша.
Ты слишком хочешь пить. Так. Мы вам можем показать планшет. Ну, это не планшет, это для детей. Такой мини-планшетик, который недорого стоит, честно. Там, где можно рисовать. Вот я вам больше всего покажу. Вот. Это у нас Illusion. Вот. Смотрите, как он действует. Смотрите, мы вот этой штучкой можно стирать. Вот так. Вот, чтобы там видно было. Вот ее можно стирать. И можно что-то нарисовать. Вот, смотрите. Вот так, стираем. Главное оставлять вот тут, а не вот тут. Потому что тут будет рисовать. Видите? Ну, не везде. Сейчас вот линия. Вот здесь вот. И тут плохо рисуется. Вот. Ну ладно. Это об этом потом. И вот. Мы можем нарисовать там. Сейчас я нарисую. И я вам покажу. Мне так неудобно. Вот, например, нарисовать можно какой-то цветочек. Там. Я не очень красиво рисую, конечно. Можно нарисовать еще что-то. Можно там машину такую по быстречку. Можно так. Вот, очень красивая машинка у нас получилась. Ну, не знаю, как это у вас, но мне нормально. Обычная машинка такая. Странненькая. Колесо странно. Да, колесо странно. Ну, наверное, наше видео подходит к концу. А я пока увлекаюсь этой игрой. Ну, а мы вам скажем, что мы вам скажем? Всем что? Пока. Удачи. Удачи. Всем. Всем Удачи. пока. Пока. Вот, я даже немного написал. Всем удачи, всем пока. Подписывайтесь на наш канал. Ставьте лайки, оставляйте комментарии. Мы надеемся, мы с вами заметимся. Только тихо. Пока-пока.